Крик детского сердца. Этот стих посвящается родителям и детям. Маленькие дети всему удивляются. Маленькие дети всем восхищаются. Но дети растут, и сказка кончается. Ничто их не радует, все забывается. Приходит работа, приходит усталость. И много заботы, хлопот, не до шалостей. Давно вы не смотрите в звездное небо, не восхищайтесь больше луной. Какой там пикник, какое веселье. И снова спешите домой. Вас у дверей встречают детишки, хотят вас обнять, обо всем рассказать. Как день прошел в школе, какие оценки, во что они завтра хотят поиграть. Хотите послушать, но сил не хватает. Покушать хотите, упасть на диван. Включить телевизор, пощелкать каналы, ну или газету хотя бы почитать. И так вы живете, и годы проходят, и дети растут, и куда-то уходят. И вы понимаете, стали чужими, что молодость в прошлом, утратили силы. Так хочется слышать вам ваших детей, но им не до вас. Позвони бы скорей, но в трубке лишь слышится голос. Я занят, прости, я устал и хочу отдохнуть. Увидев себя, какая же жалость, что прошлое вам никогда не вернуть. Не делайте, взрослые, этих ошибок. Цените семью и любите детей. Читайте нам книжки, играйте с нами. Бегите домой, чтобы обнять поскорей. Учитесь нас слушать, ищите нам время, чтобы вместе с семьей мы могли проводить. И вместо кино нас водите на речку, рыбалку, поход, там устроите пикник. Ведь все ваше время летит очень быстро. И чтобы увидеть счастливых детей, любовь нас вложите, чтоб слышали вечно. Звучащую в нас от отцов, матерей. Она нам поможет, когда будет трудно. Она нам напомнит о ваших словах. Тогда будет радость, тогда будет счастье, тогда будет мир во всех наших домах. В нашей семье мама с папой с нами очень много времени проводят. Родители, прошу вас, проводите со своими детьми время. Им это очень нужно. Спасибо за внимание.